что мы в нашей деревне теперь молоко не берем. Попробовал эксперт наше молочко деревенское, не очень понравилось. Другому эксперту дали попробовать, тоже не понравилось. Ну и вообще какое-то оно странное стало в последнее время. То не прокисает, то не получается у нас ни кефир сделать, ни творог, ничего не получается. И как-то баловаться, наверное, стали. Не знаем мы, короче. Теперь нашли вот хорошее молоко в соседней деревне. Сейчас все покажем. В соседней деревне Гостиново. А сколько километров? А кто эти верста считал? Ну, примерно сколько ехать, да. Километров 5, наверное. Тут рядышком. Вот через железные пути, через трассу. Короче, сейчас дорогу покажем. А там молоко хорошее. Моего давнишнего знакомого. Они баловаться не будут. Коровы у них не резиновые, как у нас на деревне. Держит 3 коровы или 4. А молока по 100 литров, наверное, в день, наверное, продает. Ну, колодец у него тоже хороший. Я был там, я видел колодец. Хороший колодец. Ну ладно, не в этом суть. Мы сейчас берем молоко у других людей, у которых они вообще молоко никому не продают. Скажи про них, Леша. Ну, я сказал, что у моего давнишнего знакомого вместе мы работали. И вот у него берем молоко, то есть раз в неделю. Нам Да там хватает. детей сколько? Ну и детей там много, и они не будут ничем зря заниматься. И хорошее молоко, то есть настоящее деревенское. Вот так. Теперь в своей деревне молоко купить не можем. Ни у кого причем. Вот трасса, Орел, Ливны, а нам туда. Видеорегистратор. Держи. Вот это впереди. Не знаю, клуб, наверное. Клуб. Сельсовет, я знаю. Мало ли, может, ты знаешь. Я знаю, что вот это армянское общежитие. Вот это. Да, было раньше колхоз, а потом его выкупили, тут сейчас армяне живут. Ты думаешь, они нас смотрят? Конечно. Ну-ка. Один. Давай.
В этой деревне много улиц, в отличие от нашей. У нас деревня идет по прямой, просто асфальт и одна улица большая, и там еще одна маленькая такая новая. А здесь деревня, тут много разных улочек, тут разная дорога, где-то асфальт, где-то плиты лежат, но зато у них есть пруд. И такая, прям вот деревня, у них очень много народу, кстати. И вот сейчас муж пошел в дом к людям за молоком. У них там человек 10, наверное, детей. И что хотела сказать, что вот у нас в деревне есть школа, 9-летка, здесь в этой деревне нет школы. И поэтому из этой деревни дети ездят на автобусе на школьном в нашу деревню. И в этом году, в сентябре, из нашей деревни идет только один человек в 1 класс. Это наш сосед Даня. А из этой деревни, наверное, человек 15, я не знаю точно, но, короче, почти все остальные дети идут именно из этой деревни. И вот мы когда едем, тут постоянно столько народу. Молодежи много, очень, больше, чем у нас. Второй банки завтра Еще дадут? возьму. Ну, завтра, да, они не знали, не оставили. Это утрешнее? Да. Вот сейчас молоко взяли, оно утрешнее. Сейчас обед. Время часа 4, наверное. Вот взяли утрешнее молоко, оно холодное, из холодильника. А когда мы брали у нас в деревне, без разницы. Вот берешь, вроде, ну как, вовремя приходишь, после дойки сразу молоко. Оно всегда холодное, прохладное всегда. С теплого молоко парное там никогда в деревне у нас не было. А здесь прям вот парное мы взяли, да, вот теплое такое. Что? Не, ну а здесь мы тогда брали, ну в 9 часов мы приезжали. Да. Брали, ну, холодное, то есть теплое молоко, парное. Да, прям тепленькое было. Ну я выпил кружку и нормально, ни в животе ничего, войны не было. А это пил, блин, молоко. Там война вообще была, блин. 3 на 3 суток война была. Чем ты это рассказываешь? Дай. Не, я имею в виду, война была, все бурлило вот так вот. Да, война была. Там не Женька поехал, позвони. Да, сейчас, подожди. Быстрее. Мы сейчас окольными путями. Да. Мимо дома наших друзей едем. Выезжаем как-то. Закоулочка. Ух. Да, уехала Женька. Вот здесь живут. Это старая библиотека. Теперь здесь живут. Большая семья. Многодетная. Территория перед домом им принадлежит, но они ее не огородили, и поэтому весь народ, все ходят через их территорию. И куры тоже. Не Женька. У нее диски другие.
Это уже следующий день. У нас сегодня целый день дождичек поливает. То посильнее, то послабее. Ну, по чуть-чуть так капает дождичек у нас. Прохладно сразу стало. Ой, ой, резко похолодало, прям погода так поменялась. И мы не успели убрать палас. Вот уже несколько паласов постирали, коврики, пледы, все перестирываем. И вчера вот этот постирали и не стали его убирать. Ну, он отек, но не совсем высох. Думали, сегодня его уберем. А сегодня мочит целый день. Ну ладно, ничего страшного, зато огурцы растут. Уже первую партию закрыла огурцов. Кабачки, хоть картошка, может, подрастет и все остальное. Ладно, хоть живность пусть порадуется. Этот все ходит. Слепыш. Опять заблудился. Кстати, кто смотрел прошлую серию про то, как я металл убирала? Вот он, металл. Куча-то. Думаете, далеко он утащил? Нет, просто за дом свалил и все. Значит, скоро будет серия, где я таскаю этот металл в другую кучу. Что, ребят, хотела я сказать по поводу молока и по поводу нашей деревни вообще. Вот у нас многие продают молоко, ну как многие, мы не знаем мы знаем немного людей, кто продает молоко. Но вот эти вот люди, то молоко было поначалу какое-то, у одних брали, у них постоянно прокисало. Только вот взял молоко и чуть ли не через час уже прокисло и прям воняло очень сильно. То есть, скорее всего, оно было просто грязное. У другого вот, я уже показывала, брали молоко. Поначалу вроде ничего, потом то хорошее, то плохое, то хорошее, то плохое. Хочется сделать кефир, то есть его надо сначала прокипятить молоко, а потом уже кефир добавлять, и все нормально. Получается, оно не скисается вообще молоко. Что он туда добавляет, не знаем. Кашу варишь ребенку, даже пенки нет, вот этой вот желтенькой, нету пенки. А вот это молоко, которое мы сейчас берем у знакомых, оно прямо такое жирное. Прям вот вчера и кефир делала, и кашу варила ребенку. Прям жирная пенка такая. Я пенку не люблю, поэтому Джеку отдала. Он с удовольствием сожрал эту пенку. Ну, вкусное. Жирное молоко, нормальное. И можно и сметанку собрать, и все. Но дело-то в чем вообще получается? То, что в нашей деревне молока-то хорошего и не найти. Вроде как и деревня большая, а здесь почти никто не держит коров. И не то чтобы коров, даже поросят никто не держит. Сколько мы вот узнаем, думаем, блин, как так люди живут в деревне и не держат хозяйство. И многие вообще удивляются, как мы столько всего завели. И утки у нас, и гуси были, и поросята, и перепелки. И сейчас эти муларды ходят, и курей, и цыплят, всего понабрали. Ну как? Мы же живем в деревне, значит, мы должны питаться как бы правильно своей едой, не мясом, которое шевелится из магазина, который пульс прощупывается, а должны... Мы вообще-то и переехали-то в деревню, собственно, для того, чтобы кормить ребенка натуральными, свежими своими продуктами, а не для того, чтобы покупать то, что шевелится, и думаешь, как это мой муж говорит, ешь его и не знаешь, то ли оно тебя ест, то ли ты его ешь. Вот такие дела. Ну-ка, проверим. Кефир.
такой кефир. Джек, ну как тебе? Тебе понравилось? Ой, да бузи мой, ты замерз. Кашу-то доел? Кашку Аделькину доел. Молодец. Доел кашку. Хороший песик. На улицу попросился. Говорит, надо мне погулять, погулять надо. Ну я тебя не могу отпустить. У нас курочки гуляют. Кстати, по поводу курочек. У нас курочка села на яйца. И клюется. Мужа не пускает, не подпускает, чтобы он туда яйца подкладывает. Ну, цыплят-то теперь нету. Чупакабра всех сожрала. Поэтому, может быть, все-таки будут у нас цыплятки. Не знаем. Хотела еще показать вам чудо природы. Не знаю, видели вот такое, нет? Сейчас покажу. Ой, петух пишет. Ну куда ты, куда ты? Ну подождите, сейчас. Да, я свое чудо покажу. Подожди ты, маленький. Ты подожди ты, мой. Сейчас дам. Посмотрите. Смотрите. Вот это чудо, да? Видели калифорнийских? Настоящий калифорниец серый. Он серый, еще и гофрированный. Сейчас я дам. Подождите, ребят, сейчас дам. Как это я к вам пришла без еды? Сейчас дам, подождите. Лезет тут без подарков. На, чуть-чуть. На, чуть-чуть. Смотрите, все обычные, беленькие. Они потом начинают чернеть носики и все такое. У крольчихи уши, гляньте, как выгорели. И носик выгорел. Ты опять выпал откуда-то? Ты где был? Выпадают откуда-то. А этот, посмотрите. Гофрушка. Эй, гофрушка. Хорош. Вот такой вот. Так, откуда вы выпали? Шарик, ну как ты так пролез? Да, ты теперь наш? Ну, и зачем ты эту дырку тут такую сделал в заборе? Как ты так пролез? Ай, да шарик ты наш, шарик. Ты теперь наш? Эх ты, засранец. Чупакабра ты. Эй. Сейчас позову твоих хозяев. Ну, укусил? Да не прокусил, ничего страшного. Несу ему. Он злой. Да, прокусил. Так, крольчонок, пойдем. Набегался, пошли домой. Иди к маме. Будешь бегать еще? Он пусть побегает. А мамаша что тут делает? Глянь, наяривает. Вот наяривает. Зачем тебе открывать, Аделюш? Смотри за крольчонком, чтобы далеко не ушел. Так, далеко не ходи, понял, малыш? Вот наяривает, вот наяривает. Вкусно? Побег для детеныша устроила. Они вон туда падают, вот сюда и отсюда вываливаются. Ой, как вкусно. Где крольчонок-то, Аделюш? Бегает еще. Надо яблок, веток яблок нарви.
Для крольчаточек. Да. Будете яблочки, веточки? Пойдем, малыш. Набегался, пойдем. Не дошли такой. На, малыша. Опять слепыш потерялся. Куда ты пошел? Эй, иди ко мне. Иди ко мне. Сколько вкуснятины. На-ка. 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 Так, кусачий кролик. А тебе тоже. Ой, как вкусно. Ой, как вкусно. Сейчас тебе тоже дам. И малышам. А ты заделал эту клетку? Нате. Где морда, глянь, глянь. Выпадите, ну-ка, держитесь. Ты заделал? А, вот так пока что. А вон там, там тоже. Ну ладно, пока так. Яблочки вон, дайте кролик. Сутки слепой. На слепом утенке было. Иди Глянь, к он папе еще сюда. живой. Конечно, живой. Фу, я его еле... Первый раз такого вижу. Фу, представляете, на слепом утенке сидела. Я сначала не поняла, что это такое. Фу. Вот это клещ. Смотрите, как он огромный. Фу, как он мерзкий. Аделюш, только не трогай его. Давай его подтыкаем чем-нибудь. Вот это ужас. Вот это. Фу. До сих пор клещи есть. Уже давно не видели ни на ком. Да, Такого огромного точно. громки. Фу, Аделя. Смотри, не трогай. Сейчас, подожди. Большой, она большой. Он ужасен. Фу, Леша, а что с ним делать? Прям на камеру. Может, курица съест? И курица может съесть. Эй, курица, иди съешь. А если у него боррелиоз? Тогда и курица подохнет. Не знаю. Я тоже не знаю. Давай раздавим. Адель, не трогай только. Какая гадость. Аделюш, Дай. это гадость. Адель, отойди подальше. Отойди подальше. Фу. Фу, это он напился. Какая гадость. Фу, как смородинка, Адель. Вот это да. Бедный утенок. Может, поэтому он и ослеп. Кора. А где утенок слепой? Утя, пойди ко мне.
Все нормально? Не переживай. Ты спасен. Ты спасен. Я тебя спасла, бедный. Все, бегай, живи. Ты еще маленький. Досталось же тебе, бедолага. Шпана, пойдем. Иду. Мама, иди! Мам, иди! Иду, зайка.